Участию в конкурсе были приглашены авторы разных возрастов из Петропавловска и районов области свыше 130 человек. Более 170 были отобраны в экспозицию выставки «Пасхальная радость». Вышивкой, керамикой, бисероплетением, резьбой по дереву и многим другим поразили авторы неповторимых работ. Я в этом конкурсе участвую первый раз, заняла первое место. Я вышивала и занималась рукоделием. Независимая жюри по достоинству оценила мастерство авторам врученные сертификаты и подарки я участвую уже четвертый год. С самого первого открытия этой выставки и четвертый год уже получаю призы. В этом году получила второе место. Я считаю, что нужно проводить почаще такие выставки и Пасхальная тема очень интересна для детей, в том числе для меня. Пасхальный фестиваль уже не первый год проходит в Музее изобразительных искусств. По словам его участников, он помогает в формировании духовно-нравственных ценностей, уважения и интереса к традициям народа, проживающих в Казахстане. Валентина Плетухина, Ирлан Калиев, Аппарат.